знаю, другие. Твои объяснения, почему так произошло, почему мы тут застряли, потому что дождь. Да. Оля предложила погулять на улице, и тут начался ливень. Я не знаю, откуда ливень. Нас хотят убить. Спасите нас, пожалуйста. Такой вот у нас крыша. Ну, вообще тут есть крыша, но недодежная крыша, а это надежная крыша. Помогите нам! Так как-то сомкните, чтобы сзади дырки не было. Хорошо. Вот так как-то, да. Подожди. Положить возле Подожди, Оля. Дождь.